Есть? Ой, блядь, у меня еще крючок зацепился, блядь, сука, ладно, будем с крючком доставать. Фрикцион у тебя как, расслаблен? Не дай подыхалот туда. Это, блядь, не этот самый. У меня еще этот зацеплен. Сом, что ли? Не спеши, нам спешить некуда. Пусть дергается там. Спешить не главное. Под зад, под мотор только не давать ему и все. Пускай дергается, мы измором возьмем. Не форсируй. Руками. А, руками само? Почему маленького с очком можно брать? Он не маленький. Воблер мне в рот только не воткни. Тихо. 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 Вау. Фотоаппарат есть?